Давай, бим-бим. Авария, далее событиях номер 22. Let's go. Глава первая. Смяло до неузнаваемости, между прочим. Всех приветствую на своем канале. В этом выпуске Внизу коровки ходят, да? Или что это? Это ж коровки внизу бегают, гляньте. я вам покажу 4 аварии, основанных на реальных событиях. Или это не коровки? Это цветы? Блять, я думал коровки, я уже Первая обрадовался. страшная авария произошла совсем недавно, 23 октября, в 18 часов 20 минут вечера, на федеральной автодороге М5 Урал в Николаевском районе Ульяновской. Я помню, когда играл в GTA 5, что там, год 13-14 был, GTA Online, точнее, GTA Online играл. Тогда было модно, когда зарабатываешь много денег, тюнинговать машину в хромовый цвет. О, да. области. Там еще В какая-то этот- Бугатти была, Бугатти, как назывался-то? Бугатти Вейрон. Блин, как он назывался в GTA, не помню, как называется. Бугатти Адер, по-моему. Все Адер День тюнинговали себе в хром. 47-летний водитель с пассажиром двигался по трассе М5 Урал. М5 Урал. Мы смотрели, по-моему, уже у Ореха про М5 Урал. Такую заправку проезжаем. У Вори называется пшеничные поля. Я не понимаю, это у меня качество лагает или что? У меня стоит Full HD. Если что. Чувак выиграл просто встречку. И лоб в лоб. Бах! И все. Музыка, да, музыка хорошая. Необычное что-то. И... Приятного аппетита. Ну. Как это? Немножко сынитесь. Сейчас ребятки вам покажут тут миллион аварий. Точнее, миллион ракурсов одной аварии. А что, даже задние фары цветом стекла? Кстати, что с графикой? Я просто вижу, передние фары были такого же цвета. Задние фары такого же цвета. Сам цвет машины странный очень. И вот и все. Машина практически сквозь грузовик прилетела. Авария произошла на 785-м километре федеральной автодороги М5 Урал в Николаевском районе Ульяновской области. 47-летний водитель, находясь за рулем Еще и автомобиля загорелась. Renault Fluence, выехал на полосу встречного движения и столкнулся с большегрузом Volvo. От удара Рено смяло до неузнаваемости, водитель и пассажир погибли моментально. У водителя Рено был большой стаж вождения, поэтому почему произошла такая авария, следователям только завтыкал. предстоит выяснить. Завтыкал, уснул. Я могу за следователя поработать. У меня опыт просмотров аварий очень большой, я шарю. Мартин, если что, семечки Мартина. Знаю. Это все, что осталось от Рено. Груда сгоревшего металла. Я посмотрю еще со второй аварии, я не знаю. Я сейчас смотрел этот ролик. Может, не помню ее. Глава вторая новорожденная. Ой, что-то знакомое новорожденное, что-то знакомое. Какая-то девка выписалась и сразу попала в аварию. Поехала на такси или на чем-то поехала. Вторая авария произошла в начале 2024 года, 31 января в 13 часов 50 минут по местному времени на федеральной автодороге М4 Дон в Павловском районе. В этот день 31-летняя женщина со своим 4-дневным новорожденным сыном выдвигались из роддома. 4 дня было всего пиздюка, охренеть. Только родился малыш. Еще бы пожил годика 2, да, мелким. Успел бы начать аварии делать, например. Копировать их у Холда.
Беда. Так, поехал. Может, чуть промотаю? А то что супер долго. Поближе, пожалуйста, можно к делу? Ну, не помню, как сама авария была. Я примерно смысл помню. Точнее, лор помню аварии, но что было? Был просто занос. Зима, снег, занос. 3 стадии классической аварии. Зима, снег, занос. Все зимние аварии, которые мы смотрели, заканчиваются примерно одинаково. Музыка та же, возможно. А я знаю, почему авария была. Водителя грузовика нету, гляньте. На автопилоте летит. Индус управляет какой-то. Может бы увернулся. Ну, машины на ломаске, ребятки. Были бы они умными, эти машины, они бы уворачивались. Очевидно. ДТП произошло 31 января в 13 часов 50 минут по местному времени на 648 километре трассы М4 Дон в Павловском районе. 31-летняя женщина, управляя автомобилем Volkswagen Polo, выехала на встречную полосу и совершила столкновение с большегрузом Scania, Причем я не понял, зачем она выехала на встречную полосу? Для чего? Управлял 51-летний житель Краснодарского края. Автоледи и ее 4-дневный ребенок скончались на месте происшествия. Да. 51-летний водитель фуры получил травмы различной степени тяжести и был госпитализирован. Еще водитель грузовика пострадал, чтобы вы понимали. Настолько авария была. Сильная. Потому что обычно мы что слышим? Ну, водитель делался испугом. Все. Не знаю, там затылок почесался у него. Руки задрожали. Все, чем отделался водитель. Но здесь средняя тяжесть, как видите. Но про машину ничего говорить не буду. Все видно на картинке прекрасно. Немножко скипну концовку. Очень долго же будут ходить, снимать вокруг грузовика. Вот эти вот ПНГ стены из деревьев. Или ПНГ деревья из стены, как их правильно сказать, не знаю. Глава 3. Смертельный обгон. А сейчас мы слушаем капеллу Дмитрия Железного. Потрясающий симфонический оркестр. Третья на сегодня авария произошла совсем недавно, во вторник 30 октября 2024 года на автодороге Кемерово-Андреевка. В этот день 44-летняя женщина вызвала такси, чтобы отправиться в сторону села Андреевка. К ней подъехал 45-летний водитель на Toyota Sprinter, и они двинулись в путь. Ох уж эти типичные дома в российской глубинке какой-нибудь. Двухэтажные особняки. С балконами, лухари. Село Молочное сидит здесь. И что будет? А, что она? Сидят. Даже не перестраиваются. Никак не... Он как ехал, так и едет. Грузовики так похуй. До конца уже. Хоть попытался встроиться в ряд, не знаю, увернуться как-нибудь куда-нибудь. Не. Он еще, наверное, объел, как тихо, как сказать. Смешной. Мем смешной. О, слава бустер. И едет дальше себе. По встречке. Смотри, даже не врачный, не тормозить начал в конце. За секунду до. Идиот, блядь. Плохо. Так, раз ты пропущу эту сумму небольшую. Или большую, не знаю. Бесят такие мудаки. Я прям раздражение к водителю. Он, скорее всего, уже погиб, но... Раздражение у меня не пропадет.
Идиоты, блядь. Куда ты едешь обгонять, я понимаю, куда? Тут куча поворотов, поворот налево ты обгоняешь. Поворот направо ты обгоняешь. Ну зачем? Едь и терпи за всеми, за всей очередью. Пока не будет нормальная дорога для обгона. Ровная, прямая. Нет. ДТП произошло 30 октября около 8 часов 35 минут утра по местному времени на автодороге Кемерово-Андреевка. 45-летний водитель автомобиля Toyota Sprinter пошел на Он не хотел быть терпилой. убедившись, что встречная Может быть полоса мертвым, да? свободна, в результате чего произошло столкновение с КАМАЗом. Водитель Toyota и его 44-летняя пассажирка погибли мгновенно, а их зажатые тела пришлось вырезать спасателям. Ой, бедный Водитель спасателя такой грузовика увидеть, не конечно. пострадал. А есть другая? Есть фотография другая. Здесь буквально сожрал так. Ам. То есть в Бимке нам показано еще не так сильно, когда смотрите на фотографии, на реальной. Он просто заехал на грузовик, и мы не видим переднюю часть машины. Вообще полностью не видно. Она уничтожена. Как будто бы ее и не было. Напополам машину разрезали. А здесь, ну, помяло чуть-чуть. В Бимке я имею в виду. Еще и фара зеленого грузовика. Жалко ребят, конечно. Ну, гонщик херов. Глава 4. Трагический случай. Что так громко делать? Ебучий диджей, блядь. Ну и последняя на сегодня трагическая авария произошла 10 лет назад, 4 января 2015 года, на 160 А что за зеленая точка горит? О, синяя, какая зеленая. Автодороги Р-23 Санкт-Петербург-Псков. 45-летний житель Петербурга Владимир Тебекин. И что, вон когда автобусная хрень горит. Руководитель архива одного из отделений крупнейшего российского банка в Санкт-Петербурге, вместе со своей супругой 46 лет, двигались из Минска в сторону Санкт-Петербурга. Тун-тун-тун-турун. О, звук тише стал. Зашибись. Ну понятно, опять, ребятки, классика. Зима, колея, снег, ночь. Зашибись. Куда гнал? Хер знает. А что, он не видел ту машину с фарами? Там горка, наверное, была. Поэтому я не видел. Загорелась, бля! Загорелась, женщина кричит. Классика, да? Да. Не, зимой 2 аварии. Обгоняльщики и дрифтеры. Не, я хочу грузить. Можно не грузить. Никто, я сам только думал. Ладно. Ну, я в шоколадке сидел, посасывал. Я их так клал и кипятком заливал просто. Что? Я клянусь тебе. Что думаете, ребятки, по этой аварии? Авария произошла 4 января. Гонщик еблан или нет? Он не виноват. Года, 18 часов Обгоняльщик. 45 минут вечера по местному времени на 164 километре федеральной автодороги Р-23 Санкт-Петербург-Псков. Да, убил людей, просто убил. Это буквально убийца. 45-летний житель Если выжил, Петербурга, пожизненно нахуй в находясь тюрьму. за рулем автомобиля Hyundai Santa Fe, при обгоне выехал на встречную полосу В тюрьме спешить не и будет. лоб столкнулся с автомобилем Deo Nexia. Сразу после столкновения Nexia загорелась. Ну, очевидно, да. В результате И умерли ДТП там люди, на скорее месте всего. погибли все 6 человек, А. которые находились в автомобиле Deo Nexia, 24-летний 6 человек в Deo Nexi просто ехали по делам. Блять, 6 человек. Двое взрослых пассажиров и 3 детей, 2 девочки 14 и 6 лет, а также 2-летний мальчик. Пострадала 46-летняя супруга водителя Hyundai, которую с травмами госпитализировали. Сам виновник ДТП не пострадал. Есть, а кто бы сомневался-то?
А кто бы сомневался, что виновник не будет, точнее не пострадает. Возбуждено уголовное Мгм. дело по части 5 статьи Пожизненное. Ну да, пожизненное же, бутылка правосудия его ждет. 264 На бутылке так и УК РФ написано, об нарушении пожизненное. правил дорожного движения, повлекшие смерть 2 и более лиц, сообщили в пресс-службе МВД по Ленинградской ебаная. области. Как удалось По-другому узнать, даже слов нет. автомобиль Дэу Тупо Некси, убийца. которым управлял житель Псковской области, принадлежал службе такси «Новое». Таксист вез клиентов в сторону Пскова. А это последний у нас, да, авария? Да, последний ролик, ребятки. Ребятки, еще раз расскажу. У всех будут машины. По-любому рано или поздно появятся у всех машины. Зимой максимально осторожно едем. Не гнать. Окей? Не гнать. Не обгонять. Если обгонять, то только вот убедиться на 200%, что не будет аварии. На 200%. Проверяешь, что машина идет впереди. За километр. Да? Проверяешь сзади, чтобы не было машин за километр. И аккуратненько, аккуратненько, чтобы не было снега, там, льда. Если есть лед, да, буквально гололед, то все, не обгоняй. Едь 40 км в час, там, с каким-то грузовиком вонючим, едь. Медленно, но доедешь. Как говорится, тише едешь, дальше будешь. Это ж не просто так поговорки придуманы все. Не просто так. Они все придуманы, к сожалению, из-за вот таких вот случаев. Гонщиков вонючих, обгоняльщиков. Вот и думайте.